по-русски. Тогда у меня есть больше времени. Это шутка. Je vous présente Irina. Merci Irina de nous traduire. Представляю вам Ирину. Ирина, это я, переводчик. Буду помогать Андрею сегодня. Je suis très heureux d'être avec vous sur cette scène aujourd'hui. Я очень счастлив быть сегодня на этой сцене и рядом с вами. 26 ans. Вот уже как 26 лет. Je suis arrivé à Moscou pour la première fois 26 лет назад я приехал в Москву первый раз avec un projet и приехал с проектом. d'aider des Russes à avoir une dignité dans le travail. Приехал с проектом, целью которого было помочь русским людям, российским гражданам обрести некое чувство достоинства в работе, которую они делают. Avoir un travail à long terme que l'on pourrait ensuite transmettre à sa famille, à ses enfants. Помочь им выполнять долгосрочную работу, которая в перспективе поможет им в профессиональной и в семейной жизни. Grâce à la légalité, grâce à la pérennité que nous donne une compagnie juridique installée. Благодаря легальному характеру деятельности, которую мы осуществляем, благодаря стабильности, надежности. Je suis arrivé à Moscou, je ne connaissais pas la langue. Я приехал в Москву, не зная русского языка. J'avais $75 dans la poche. У меня было $75 в кармане. Autant dire très peu d'argent. То есть мало денег достаточно. Je pense qu'aujourd'hui, c'est pas beaucoup d'argent non plus. Я думаю, что на сегодняшний день это тоже не очень большая сумма. Aucun contact et on était 130 personnes à être dépêchées pour venir ici. И у меня не было никаких личных контактов, нас было всего 130 человек, направленных сюда, в Россию на тот момент. Avec des expériences différentes, У нас у всех был разный опыт, avec des rêves différents, у нас были разные мечты avec des objectifs différents. и разные цели. Mais on a construit une compagnie Но мы смогли построить компанию, qui a permis à des millions de Russes de pouvoir changer leur qualité de vie. которая позволила миллионам российских граждан обрести достойное качество жизни. Peut-être que dans cette salle, il y a des gens qui ont vécu cette période. Возможно, в этом зале находятся люди, которые застали этот период. Peut-être qu'il y a des gens qui ont vu cette compagnie ouvrir il y a en 1996. Возможно, есть здесь и те, кто были свидетелями открытия этой компании в 1996 году. Où il y a peut-être des enfants, je vois des mains qui se lèvent. И, возможно, есть даже дети, я вот вижу руки, которые поднимаются там. Il y a peut-être des enfants de ces gens-là qui étaient dans la salle à ce moment-là. Возможно, здесь присутствуют дети тех людей, которые присутствовали в зале на тот момент. Ou peut-être des petits-enfants aujourd'hui. А может быть, даже и внуки. Okay, parce que ça fait déjà une génération, 25 ans. Потому что это было другое поколение, вот уже 25 лет прошло. Et on a fait un business avec vous extraordinaire. И мы с вами, конечно, на тот момент вели бизнес совершенно потрясающий. Vous êtes des gens formidables en Russie. Вы в России совершенно удивительные люди. Avec l'envie d'apprendre, В вас сильно желание учиться новому, l'envie de réussir желание преуспевать et l'envie de transmettre. и желание передавать Et c'est знания. la raison pour laquelle aujourd'hui cette compagnie Greenway est en train d'exploser. И именно в этом причина того, что компания Greenway на сегодняшний день просто переживает расцвет. Grâce à chacun d'entre vous, Благодаря каждому из вас. il va y avoir ici en Russie И вот здесь, в России, конечно, une révolution économique. будет экономическая революция. La Russie va devenir le centre du monde en marketing. И в плане маркетинга Россия станет центром мира. En 1996, nous sommes arrivés Мы приехали в Россию в 96 году d'Europe. из Европы. On a amené des gens pour vous apprendre ce métier. И мы привезли с собой людей, которые помогали вам освоить эту профессию. Mais aujourd'hui, Но сегодня vous avez appris. вы уже научились тому, что Vous должны avez de быть. l'expérience. У вас уже есть опыт. Vous avez de la réussite. Вы уже добились успеха. Et aujourd'hui, eh bien, nous sommes en train de changer quelque chose dans le monde. И на сегодняшний день мы уже меняем что-то в мире. On a pris le monde, Мы взяли мир, vous avez pris le то monde есть вы взяли мир et vous l'avez retourné. и перевернули его. Et tous les réseaux vont partir de la Russie à partir d'aujourd'hui. И начиная с сегодняшнего дня все сети из России будут идти в мир. Et c'est vous qui allez aller ailleurs pour pouvoir enseigner ce métier. И теперь уже вы поедете за границу с тем, чтобы обучать других тому, что умеете сами. C'est vous qui serez les ambassadeurs de Greenway Global dans le monde. Это именно вы будете послами Greenway Global в мире. C'est vous qui allez porter cette réussite dans le monde entier. И вы будете распространять этот успех по всему миру. On va vous aider. А мы вам поможем. Je vois pas, j'entends pas votre énergie. Я не слышу вашу энергию.
votre enthousiasme. ваш энтузиазм. Ça va vous aider à visualiser ce qui va se passer pour vous dans les mois à venir. Это поможет вам визуализировать, представить то, что будет происходить в мире в ближайшее время. Vous avez vu sur la scène ici des gens qui gagnent beaucoup d'argent. Вы уже видели на этой сцене людей, которые зарабатывают большие суммы. Ça fait pas des années qu'ils font ce métier. Но они не находятся в этой профессии в течение уже долгих лет. Quelques mois. Порой всего несколько месяцев. Il y en a même qui n'ont aucune expérience de la vie. Некоторые из них никогда не имели опыта в этой области. Ils n'ont aucune expérience de business. У них нет никакого опыта в бизнесе. Mais ils croient. Но они верят. Ils ont la confiance en eux. Они верят в себя. Et ils ont la confiance en la compagnie. И они верят в компанию. Ils veulent réussir. Они хотят добиться успеха. Ils ne se posent pas de questions. Они не задают себе вопросов. Ils sont enthousiastes, souriants, ils avancent. Они полны энтузиазма, они улыбаются, и они продвигаются вперед. Vous avez des produits extraordinaires. У вас потрясающие продукты. Microfibres, Микрофибры, cosmétiques, косметика, de très haut косметические niveau. изделия. Очень высокого уровня. Vous avez des produits de nutrition. У вас есть потрясающие добавки питательные. Vous avez des produits pour le bien-être. Есть продукты, направленные на улучшение качества жизни. Vous avez tout aujourd'hui pour permettre à une famille d'acheter de vos produits. У вас есть все, чтобы помочь семьям покупать ваши продукты. Vous pouvez transmettre les produits à tout le monde dans une famille. Вы в семьях можете помогать всем потреблять вот эти продукты. Quand on est arrivé en Russie, on n'avait rien. Когда мы впервые приехали в Россию, у нас не было ничего. On n'avait même pas un produit. У нас не было ни одного продукта. On a simplement travaillé sur la confiance des gens et sur leur envie de faire quelque chose dans leur vie. Мы просто работали, мы опирались на доверие людей, на их желание изменить что-то в своей жизни. Il y avait des gens qui nous ont accompagnés et malheureusement une personne n'est pas là aujourd'hui. Были люди, которые приехали, которые сопровождали нас все это время. К сожалению, одного из этих людей сегодня с нами нет. Mais je peux vous dire que du sud de la France, Но я могу вам сказать, что с юга Франции chacun d'entre nous aujourd'hui nous sommes dans son cœur. каждый из нас, находящихся в этом зале, находится в сердце этого человека. Et nous l'apportons dans notre cœur aussi. И у нас в наших сердцах тоже этот человек есть. C'est une femme qui nous supporte depuis plus de 25 ans Это замечательная женщина, которая поддерживает нас уже более 25 лет. et qui quelque part par conséquence a permis à ce qui se passe aujourd'hui ici. И которая во многом поспособствовала и внесла свой вклад в то, что происходит здесь сегодня. Et je sais que même si elle n'est pas là aujourd'hui, on peut lui faire une ovation et je vais vous demander de m'aider à le faire. И я знаю, что даже несмотря на то, что ее сегодня здесь нет, мы можем устроить ей овацию. Я попрошу вас помочь мне в этом. Pour qu'elle puisse l'entendre du sud de la France. Чтобы она с юга Франции услышала ваши аплодисменты. Isabelle Larocque. Изабель Ларок. Спасибо большое. Большое спасибо. Grâce à des gens comme Isabelle, Благодаря таким людям, как Изабель, nous avons avancé. мы продвигались вперед. Aujourd'hui, deux hommes intelligents, На сегодняшний день два умнейших человека avec leurs compétences, со всеми своими компетенциями, avec leurs valeurs, со своими ценностями, avec leurs talents, со своим талантом, mais avec un grand amour pour vous, но также и со всей своей любовью к вам, un grand amour pour chacun d'entre vous. с большой любовью к каждому из вас. Des hommes qui ont vu ici l'opportunité de vous apporter un instrument, un outil, Два человека, которые увидели возможность дать вам полезные инструменты. pour que vous puissiez réaliser vos rêves, Инструменты для реализации ваших желаний, pour pouvoir réaliser vos envies, вашей мечты, pour pouvoir vous développer, чтобы помочь вам развиться, pour pouvoir devenir des exemples pour votre famille, чтобы помочь вам стать примерами для ваших семей, pour laisser un héritage à vos enfants. чтобы оставить какое-то наследие вашим детям. Léonie de Morgunov et Dany Larocque Леонид Маргунов и Данил Ларок sont des gens puissants. Это два могущественных человека. Et ce sont des gens qui vont nous donner cette puissance И это люди, которые и нам передадут это могущество, pour qu'on puisse aller plus loin, чтобы мы могли идти дальше. plus loin, plus fort. Дальше, с большой силой. Vous allez voir à la fin de ce mois И в конце этого месяца вы увидите, des chèques incroyables. вы увидите чеки невероятные. Renseignez-vous de ces chèques qui vont arriver. Вы узнаете побольше о том, о чеках, которых вы добьетесь. Et parlez-en autour de vous.
И говорите об этом побольше в вашем окружении. Ce que nous allons faire dans les prochaines semaines Что мы будем делать в следующие несколько недель? va rentrer dans l'histoire du network marketing. Мы войдем в историю сетевого маркетинга. Et vous êtes les acteurs de cette histoire. И вы главные действующие лица этой истории. Chacun d'entre vous. Каждый из вас. Et ensemble dans cette salle, Все вместе в этом зале. on va mettre le feu au monde. Мы буквально принесем огонь в этот мир. On va apporter Greenway Global dans le monde entier. Мы подарим всему миру Greenway Global. Vous avez gagné une Mercedes, Вы выиграете один Mercedes, vous en avez gagné deux, потом 2, vous allez en gagner 10. потом 10, Ensuite, vous allez avoir des réseaux qui vont gagner plein de Mercedes. а потом у вас образуются сети, в которых появится большое количество Мерседесов. Et des chèques. И чеки. Incroyables. Невероятные чеки. Des choses que vous ne pouvez même pas imaginer aujourd'hui. Речь идет о вещах, которые вы на сегодняшний день даже не можете себе представить. Avec, pour vous, l'envie de transmettre cette expérience à vos enfants. На вас вот это желание передать ваш опыт вашим детям, Il y a des choses incroyables à faire ensemble. повлечет за собой вещи, которые будут невероятными, которые мы сможем делать вместе. Dans cette salle aujourd'hui, il y a des représentants des États-Unis, В этом зале на сегодняшний день присутствуют представители Соединенных Штатов Америки, de la Colombie, Колумбии, du Mexique. Мексики. Il y a des gens qui viennent de tous les pays d'Europe. Есть здесь представители всех стран Европы. Ils sont venus ici И они все приехали сюда, pour voir ce que vous, les Russes, vous êtes capables de faire. чтобы увидеть, на что вы, русские, способны. Ils sont Что venus вы способны apprendre de сделать. vous. Они приехали, чтобы учиться у вас. Félicitations d'être dans cette salle aujourd'hui. Поздравления и благодарность за то, что вы приехали сегодня сюда. Je vous souhaite à chacun d'entre vous le succès que vous méritez. Я желаю каждому из вас того успеха, который вы заслуживаете. Nous avons des choses incroyables à faire ensemble. Мы вместе сделаем невероятные вещи. Croyez en votre chance d'être là avec tout le monde. Верьте в свою удачу, верьте в удачу того, что вы здесь сегодня. Un grand succès à vous. Много успеха вам желаю. Merci de votre attention. И спасибо большое за внимание. Спасибо. Спасибо. Je voudrais vous présenter une personne Я хотела бы представить вам человека, extraordinaire,